Знаете, эти заманчивые ролики, которые там все кричат, да вы хотите погасить кредит, хотите в деньгах жить. Нет, я по-другому скажу. А вы хотите жить свободно? Просто. Если хотите жить свободно во всех сферах жизни, просто напишите мне, потому что реально все идет в интернет, как бы вы не хотели. Можно получать 2 пенсии в одном чеке, 3 пенсии даже, да, можно получать 2 зарплаты в одном чеке, работая в интернете. Не пропустите этот момент, возьмите эту возможность для себя, потому что в нашем мире просто так ничего не бывает. Интернет создали не для того, чтобы хаять соседа, да, как он живет. Наверное, для того, чтобы люди шли в интернет зарабатывать. Это даже сам Жириновский сказал. И я слушаю.